Что такое солевые повязки и для чего они предназначены? Какими особенностями отличается лечение солью? Как и при каких заболеваниях повязки принесут особую пользу? Обо всем этом вы узнаете, если досмотрите наш выпуск до конца. Солевая повязка – это специфический компресс, придуманный хирургом Иваном Ивановичем Щегловым. В военные и последующие годы таким способом он лечил самые разные заболевания, к числу которых относятся ангины, танзелиты и фарингиты, отклонения в функциях печени, подкожное кровоизлияние, различные патологии кожи, насморк и отек слизистой, воспаление суставов, заболевания глотки, растяжение связок, сложные ушибы, головные боли. Много комментариев дала о таких повязках и Анна Горбачева, которая много лет работала вместе со Щегловым. Так, например, она подтверждает следующее достижение при лечении солевыми повязками. За 6 дней был устранен хронический аппендицит. За 9 дней без вскрытия излечен абсцесс плеча. За 5-6 дней компенсирован бурсит колена. Поэтому результаты разных схем лечения в те годы стали причиной массового использования способа для восстановления больных пациентов. И, конечно, одно из важнейших свойств солевого раствора – это способность очищать даже обширные гнойные раны. В результате ткани быстро приобретают нормальный розовый оттенок, а заживление начинается через короткий промежуток времени. Прежде чем мы опишем правильные техники, предлагаем записать рецепт приготовления раствора для солевой повязки. С этой целью потребуется взять следующие компоненты. 1 литр любой очищенной или прокипяченной воды, остуженной примерно до 60 градусов. Добавить 90 грамм поваренной соли, примерно 80 мл по объему. Важно получить изотонический раствор, который будет оказывать лечебное действие, но никак не поспособствует глубокому вытягиванию влаги из кожи. Поэтому не нужно думать так, что более соленая вода окажет лучшее действие. Для компресса потребуется марля, сложенная в несколько слоев, либо кусок рыхлой натуральной ткани для удерживания достаточного объема солевого раствора. Отрез нужно смочить в нем и слегка отжать. Затем компресс приложить к болезненной зоне, прикрыть шарфом из натуральной шерсти, например, для более интенсивного прогревания. При отсутствии подобных тканей можно ограничиться и обычным широким бинтом. Зафиксировать. В какое время дня следует делать такие повязки? Очень желательно проводить все действия в вечернее время непосредственно перед сном. Так можно достичь наилучшего эффекта, поскольку раствор соли будет работать в то время, пока мышцы и другие ткани тела пребывают в максимально расслабленном состоянии. Общая продолжительность ношения одного компресса должна составлять около 10-12 часов. Поэтому допускается делать его и раньше, не дожидаясь позднего вечера. После подъема утром и снятия компресса нужно ополоснуть повязку под проточной водой и повесить сушиться, чтобы она стала готовой к следующему использованию. Сколько дней нужно проводить такие процедуры? В среднем требуется от 1 до 3 недель. Но, конечно, регулировать количество отдельных процедур необходимо в зависимости от скорости улучшения симптоматики. В тяжелых случаях и при хронических формах болезней курс можно и продлить. Опасности это представлять не будет, поскольку способ лечения является абсолютно натуральным и естественным. В каких еще случаях солевые повязки помогут быстро устранить все нежелательные симптомы? Ожоги. Они часто случаются у тех людей, которые имеют печи или камины в условиях дома, а также у тех, кто связан с высокими температурами на производстве. После случайного ожога необходимо быстро приготовить раствор соли, смочить кусок подходящей ткани и приложить к обожженному участку. Воздухонепроницаемая повязка типа верхнего слоя полиэтилена нежелательна. Если раневая поверхность к моменту смены подсохнет, будет достаточно размочить ее чистой водой. Затем удалить и приложить на 15-20 минут другую повязку с раствором хлоргексидина для уничтожения возможной патогенной флоры. Затем обновить повязку с солью и зафиксировать обычным бинтом. Оставлять ее на слишком длительное время нежелательно. В процессе взаимодействия с мягкими тканями солевой раствор будет активно вытягивать все ненужное, включая возможный гной даже из глубоких слоев кожи. Поэтому регулярная замена не реже 1 раза в сутки активно поспособствует максимально быстрому заживлению.
При этом будут удаляться органические выделения из раны, а также разные микробы, вирусы и бактерии. Вскоре после начала перевязок уже будут заметны первые улучшения. При этом не нужно слишком спешить. Пораженным тканям потребуется время для дальнейшего восстановления. Минимальный и нормальный срок ожидания около 1–1,5 недели. Такие компрессы или ванночки в терпимо горячей воде хорошо успокаивают кожу при различных нарывах в области пальцев, например. Даже детям можно готовить гипертонические растворы в соотношении около 5 столовых ложек на литр умеренно горячей воды. После выдерживания пальца в нем нарыв часто вскрывается в ближайшее время. Поэтому сразу после завершения процедуры необходимо хорошо забинтовать его чистым бинтом с достаточным количеством слоев. При головных болях можно делать компрессы на лоб и затылок, а при всех наружных травмах и патологиях пользоваться ранее описанным способом. О каких случаях рассказывали и сам Щеглов, и его помощница Анна. Например, ребенок в возрасте 5 лет отравился в вечернее время не слишком качественной пищей. Обычные лекарства лечебного действия не оказывали. Анна наложила ему на область живота влажный компресс с раствором соли. Через 1,5 часа боли, тошнота и другие неприятные ощущения начали уменьшаться. Через 5 часов самочувствие ребенка пришло в норму. Конечно, это не означает, что нужно забыть о традиционной медицине и начинать пользоваться только такими способами. Но в легких случаях или во время ожидания скорой помощи этот способ поможет быстрее справиться с интоксикацией организма. Еще одним примером станет следующий случай. У женщины начала воспаляться родинка на лице. Как известно, они часто становятся причиной развития онкологических заболеваний кожи. Анна, помощница, начала делать солевые наклейки непосредственно на воспаленную родинку. Уже после снятия первой начались улучшения. В дальнейшем прогресс становился все более явным. Общее количество составило всего 5 перевязок. Другая серьезная ситуация – это различные отклонения в состоянии молочных желез у женщин. Раковые опухоли в этой области постепенно становятся все более распространенными. Анна порекомендовала одной из пациенток прикладывание солевых компрессов. Конечно, при подтвержденном диагнозе ограничиваться только таким лечением ни в коем случае нельзя, но совместить после согласования с врачом вполне возможно. Ранее озвученной пациентке такое лечение вскоре помогло избавиться от всех неприятных симптомов и признаков развивающейся болезни. Иногда это может помочь в борьбе даже с самыми сложными патологиями, но напомним снова, самодеятельность в таких случаях недопустима. Вернемся к бытовым способам лечения солью. Одно из неприятных явлений – это различные точечные нарывы и фурункулы на коже тела. Для их устранения народная медицина предлагает простой и очень эффективный способ. Нужно взять половинку маленькой луковицы. Далее запечь ее или немного прогреть в микроволновке. Резать следует параллельно корневой зоне, чтобы выделился сок. Вне зависимости от размера фурункула нужно посыпать поверхность среза мелкой солью и приложить половинку луковицы к воспаленному участку тела. Лишнюю часть сверху можно удалить. В зависимости от расположения дефекта можно использовать любые приемлемые способы перевязки. В частности, обеспечат сохранность лука на требуемом месте обычные трубчатые бинты. Конечно, они быстро теряют свои способности растягиваться и фиксировать повязку, но их невысокая стоимость компенсирует этот недостаток. Как еще можно использовать соль при самых распространенных заболеваниях? Частый симптом у взрослых и детей – это кашель в различных формах. Влажный часто отличается длительной продолжительностью. Сухой приводит к чрезмерному раздражению дыхательных путей и горла. Для избавления от обоих типов снова придет на помощь обыкновенная соль. Конечно, по желанию можно использовать обычную морскую соль или соль Мертвого моря. Как правильно готовить раствор и проводить процедуры? Делать это следует в том же порядке, смешивая 80-90 грамм соли с 1 литром чистой теплой воды. После полного растворения следует смочить полотенце и слегка отжать его от излишка влаги. Затем, при необходимости, можно немного подогреть в микроволновой печи до более высокой температуры. Разумеется, она должна оставаться терпимой и не обжигающей. После этого компресс нужно наложить на спину больному человеку и зафиксировать теплым шарфом или другой тканью.
Для усиления прогревающего эффекта рекомендуется провести некоторое время в постели под теплым одеялом. Если дополнительно надеть футболку и защитить простынь и одеяло подкладыванием дополнительных простыней, можно избежать развития более серьезных форм простуды. После первого успеха вы сможете начать использование такой методики при самых первых признаках. В дальнейшем большинство случаев не потребует применения никаких лекарственных препаратов и сосудосуживающих средств для носа в частности. Напишите нам под этим видео, что вы думаете по этому поводу. А чтобы не пропустить новые познавательные ролики про здоровье и долголетие, подписывайтесь на наш канал. При нажатии на колокольчик не забудьте отметить, что хотите получать все уведомления. Здоровья вам и долголетия!